было тех героев, чьи неизвестны имена, навеки их взяла с собой в свой край неведомый — война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня! Прикрою, Коля! И тут ракеты вспыхнет свет, а Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь теплый ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе. Осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром